О, много на кого я подписана, и на наших девочек из Украины, и девочек, которые из России, из других стран а, слежу за их деятельностью. Не все макияжи мне нравятся, которые они делают. Но, в принципе, это нормально. У каждого свой вкус. А, я придерживаюсь того мнения, что это все макияж, это индивидуальность. То есть нельзя взять определенный макияж и надеть на любого человека. Нет. Здесь нужно придерживаться… Из Украины у нас есть Таня Золоташек, проходила ее онлайн-курсы, но я поняла, что онлайн – это не мое. Мне нравится, когда надо мной стоят и показывают на мою ошибку, я сразу ее исправляю. Вот. Поэтому не люблю онлайн обучение. Ольга Томина, это Беларусь. Безумно люблю ее работы. Ну, она очень креативный такой мастер. И работы у нее все яркие. Есть девочки, которым я ездила учиться. Я когда выбираю преподавателя, мне очень важно не, не только профессионализм, а и человеческий фактор. Когда мне будет комфортно с человеком, эта девочка у нас из Харькова, это это Катя Яценко, это мой первый преподаватель. Я слежу и сейчас за ее работами и ездила к ней на повышение. Очень люблю ее и как человека с ней очень комфортно, и как мастера плюс Надежда Клочков. Это я вот недавно у нее была на повышение. Вот теоретик, дает четко, что, зачем, почему. Вот если есть люди, которые творческие, да, вот, вот я так, я художник, я так вижу, да, здесь же все идет по теории и плюсы творчества. Вот этого мне не хватало, и я за ней наблюдала два года, и я безумно рада, что я поехала все-таки к ней на обучение, это того стоило.